Случай из практики. Бруксизм. Все прекрасно знают, что это скрежет зубов во сне и поджатость жевательных мышц. Как его будут лечить? Конечно же, вставлением капы в рот, сменой прикуса. Все на самом деле лежит на поверхности. В моей практике девушка обратилась с бруксизмом путем дифференциального диагноза и при помощи тестирования магнитом, это кинезиологические манипуляции, напоминаю вам, по анатомическим путям из Майерса, по психосоматике это желание что-то говорить, невозможность расслабиться. Естественно, у нас путь идет от височных мышц, проходит через жевательные, уходит на подъязычную группу, надподъязычную, подподъязычную. Далее за грудиной он соединяется с диафрагмой и с подвздошно-поясничными мышцами. Дальше уходит в ноги. Это глубинная цепь, если разбирать именно анатомические цепи. Протестировав краниальную область черепа, мы не выявили никаких изменений. Естественно, мы опустились ниже, прошли через эмоциональную зону. Она дала незначительные изменения при тестировании магнитом. Выяснилось, что у девушки есть кесарево сечение. Конечно же, самый наибольший результат магнит дал на ножках диафрагмы и на кесарево сечении. Отработав шрам, мы получили облегчение в диафрагме. Поработав немного с диафрагмой, мы получили облегчение на жевательных мышцах. Боль в жевательных мышцах при надавливании стала не так явной. Отпустило сдавливание головы, потому что они напрямую связаны с височными мышцами. И, соответственно, при запуске саморегуляции мы вышли на эмоциональную зону, на грудную, после чего доработали эту эмоцию. В итоге выяснилось, что девушка не только не может сказать «нет» своему мужу, но и с детства испытывает, то есть фактически выслуживается постоянно. Лечение заняло у нас 25 минут-30. Более человека не мучает скрип в зубах, сдавливание головы, и человек начал учиться выражать свою эмоцию. Все лежит у нас на поверхности, напоминаю. На самом деле предотвратить болезнь намного легче, чем ее лечить. Всему есть причинно-следственная связь, я это говорю всегда. Будьте бдительны, учитесь мыслить причинно-следственными связями, и тогда в себе вы найдете намного больше, чем вас найдет терапевт при опросе. Всего вам хорошего.